Друзья, всем привет! Я рад всех приветствовать вас на своем канале. И в сегодняшнем видео мы поговорим о кошелечке от компании Yuba. Это холодный кошелек, который выпущен в Германии. И сейчас мы, как ранние пользователи, можем подать заявочку на регистрацию этого кошелечка. И возможно, в будущем мы можем получить какие-то монетки, какие-то вознаграждения, как ранний пользователь этого кошелька. Всего лишь что для этого нужно? Для этого нужно всего лишь перейти сюда, вот немножко ниже, да, и ввести свой email. После чего нажать кнопочку Sign Up, и мы будем уже зарегистрированы. Также смотрю, что здесь можно также будет приглашать друзей, да. После того, как вы зарегистрируетесь, вы можете скопировать вашу реферальную ссылочку, и вам тоже за это, за то, что вы приглашали ваших друзей, также людей в этот проект, за пользование этим кошельком, вам будет начисляться какие-то монетки. То есть, как ранний пользователь, да, который привлек большое количество людей, вы можете за это еще получить дополнительно токены от проекта. Но точно то, что токены будут выходить, еще никто не знает, но уже гуляет такая информация, что конкретно этот кошелек, возможно, будет выпускать свой токен и вознаграждать тех людей, ранних пользователей, которые зарегистрировались на ранней стадии этого проекта. Поэтому, ребят, стоит зайти. Делов всего лишь на 3 минутки, даже можно сказать меньше. Всего лишь зайти на сайт, ввести свой email и ждать информации, следить за новостями об этом кошельке. В общем, в принципе, и все, да. Темка вот такая вот. Поэтому, друзья, регистрируемся. И также подписываемся на мой канал. Ставьте лайк этому видео, если оно вам понравилось. И также подписывайтесь на мой телеграм-канал, где будет много информации о различных airdropах, также о криптовалюте в целом. В общем, на этом все. Всем большое спасибо. Пока-пока.